Итак, 23 декабря, 11 часов вечера, 2024 год. На улице сейчас, наверное, плюсик или минус. Где-то так. Все закончил, барбекю закончил, все сделал. Теперь вот отмечаю праздничный день сегодня. Ну, конечно, стол не богатый, вот такое. Но для меня это нормально, даже лучше. Ну, могу же как показуху сделать, все накрыть, показать, все отлично, бананы, яблоки, винограды, мандарины, киви, там еще что-то такие, мясное, колбасное, рыбное, но мне это не надо. Главное, что тепло, светло, все есть, но я не хочу показуху делать. Ну, для меня это вроде бы нормально. Для меня больше ничего не надо. И главное это. Сижу вот один дома, отмечаю свой праздничный день. Для меня что главное? Вот этот водка 50 грамм, барбекю, который сделал. Это не думайте, что она поджарела или такое. Стейки тоже, если видели стейки, там тоже вот это, пригар черная вокруг. А когда ножом обрезает, внутри все свежее, сочное. Она также это сверху. Для меня что важно? Для меня вот это. Поел, немного выпил, поблагодарил, что есть. Ну, просто один сижу. Но я не жалуюсь, что один сижу, один праздную. Ну, для меня это тоже это нормально. Земляные знаки всегда так. Для них одиночество это всегда самое лучшее. Для них не важно там роскошь, праздники, салюты, там еще что-то, музыка. Ну, для меня есть. Вот музыка играет, все есть. Барбекю есть, 100 грамм есть, салаты есть, хлеб есть. Что? Ну, как сказал, не скажу же, мог бы сделать показуху, что все, стол накрыть, а завтрашний день палец сосать. Нет, тоже могу так сделать. Для меня это не важно. Вот все для меня это все необходимое, что для человечества. Главное, не скучно для меня. Музыка играет, немного поддатый, после 50 граммов. Это бокал сколько? 50? 30-40 граммов. И барбекю. Что хочу сказать. Некоторые люди есть показуха. Я их называю жалостные люди. Тоже могу в ресторан, кафе пойти, заказать там кусочек пирога или кусочек хлеба, сверху поставить свечку и по телефону с понтом: о, у меня сегодня такой-то веселый день, праздничный день. Это что вокруг люди видели. Да, это жалостные люди такие, как скажу. Нет, нормальный человек, можешь, закажи домой тортик такой большой или пирога, там бутылки вино, либо там водки, там или пивка, либо там шашлычок, барбекю, стейк, неважно, кебаб там, или это, ну, мясной или рыбный, там салаты, разные блюда полно, во всем мире полно. Не, они просто жалостные люди, чтобы жалели. Я тоже мог бы так сделать, но для меня это не вариант. Мы люди такие, земные знаки, все одиночки. Мы любим отдыхать одиночество. Нам роскошь, красота, там еще там, например, там машина, такие большие, огромные самолеты, вертолеты, огромный дом.
для нас такие вещи не важны. Скромненько, обычненько. Все достаточно. Вот, достаточно. Еще что нужно. Вот. Еще что нужно. Не обязательно же показуха стол накрыл полное было. Нет, для меня это нормально. Для меня это нормально. Может, люди некоторые сказать, о, такой-то, такой-то. Нет. Для обыкновенного человека это нормально. Одиноко это тоже не страшно, чтобы одиноко. Это не одиноко. 50 грамм выпил, веселый. Музыка есть. Зачем там веселье потом? Еще что-то, еще что-то. Ну, короче говоря, так, все есть. Барбекю есть, хлеб есть, 50 грамм есть. Салат есть, компот, еще что нужно. Мог бы там поставить, как сказал, там накрыть стол. Огромный, богатый, для показухи. Ну, даже не для показухи, для меня это не важно. Что там стол накрыто, что стол не накрыто. Если честно, сегодня только мне праздновали. Ну, я дома никого нет, я просто один дома сижу, один праздную. Могу позвать там друзей или соседей. Мне это не надо. Мне просто одиночество это нормально. Нормально выпил, музыку послушал, музыку поставил. Тишина вокруг. Все тихо, думаешь, размышляешь обо всем. Планируешь в будущем. И так далее. Что, как, к чему, где. Ну, типа так, об этом я и вот это видео снимаю. Не сказать, что вот это пустой стол. Нет, не пустой, могу это, как сказал, накрыть. Я просто один, зачем мне нужно, если там кого-нибудь позвал бы, там показуха, зачем мне это? Мне это не надо показывать. Xullas karam mashinani gaplar. Odamlarga hech kim bo'lmayman. Nima yetmaydi? Men hamma narsa bor. Xudoga shukr. Boriga shukr. Yo'dan ko'ram. Ba'zi birlarda ham shu ham narsa yo'q. Men aytmayman, u narsa yo'q, u narsa bor, bu narsalar bor. Bor. Как говорю, достаточно. Мне все достаточно, у меня все есть. Мне не важно там богатый стол. Богатый могу сделать. И богатый и так. Каждый день у меня богатство. Просто вот так захотел, вот делаю. Сделал костер для себя. Немного там 50 грамм выпил. Да. Ну, бывает, у мужиков же бывает. Без праздника 50 граммов никак не бывает. Ну, да, еще там на улице еще холодно. Без 50 граммов это никак. Возле костра хоть тепло, но с 50 граммов там чуть-чуть веселее. Музыку чуть поставил, не на всю громко, что соседи там... Да, соседи уже толком ничего не скажешь, да, наверное. Праздник. В год один раз все равно бывает громкость у кого-то. Это не страшно. Ну, типа так. Мой стол. Я не хвалю, конечно, свой стол. Мне достаточно, все хватает. У меня все есть. Я не жалуюсь. Мне достаточно. Захочу, будет сделал. И захотел бы, сделал бы, купил бы или заказал бы большой торт. Или там пирог бы, там свечки полно бы, зажигали бы. Потом во дворе салюты. О, у меня сегодня праздник. Зачем это показуху? Обычно, технично. Ничего не было. Скромненько. Одиночество, вот как всегда. Земляные знаки, мы всегда такие. Нам всегда удобно, уютно. Что для нас главное? Тепло, светло, сытно. Больше нам ничего не нужно. Все возможно. Все мы, если захотим, мы все сделаем. Если захотим. Но мы тоже иногда ленивые. Не хотим. Ну, богатство, зачем? Богатство всем хочется. Ну, лишний это плохо спишь, это не нужно. Всегда все, что бывает. Иногда бывает, иногда не бывает. Но, слава Богу, бывает всегда.
все нормально, все бывает. Музыка есть, 50 грамм есть, кебаб есть, салаты, компоты, хлеб, больше ничего не нужно. Немного посижу, подумаю, обдумаю, повеселюсь. Для меня хоть одинок, это нормально для меня. И потом что? Как будто ничего не было, завтра утром встану, опять что-нибудь буду делать. Там орехи чистить, или у меня, кстати, еще стройка есть. Стройка стоит у меня. Стройкой надо заниматься, двухэтажной. Ну, а дома, как не было тяжело, мы, земляные знаки, всегда справляемся. Как не было нам тяжело, мы всегда все, какая не было бы труд, мы делаем. Вот такое видео снял. Вот и у меня музыка играет. Вот такая музыка играет. Если, конечно, слышно, я потише сделаю ее. Музыкой. Еще немного посижу, а потом спать. Утром встану, опять чем-нибудь займусь. Но немного есть под градус, но хоть одинок, зато немного весело. Чуть поем, сейчас музыку послушаю, потом пойду за компом сяду или в интернете посижу, или немного в игры поиграю. Еще будет веселее, или там какой-нибудь фильм поставлю. Еще станьте еще веселее. Ну, до 2-3 часов посижу, а потом посмотрим. Ну, в Новый год, наверное, так же. У меня каждый год так же. Каждый год вот так отмечаю. Неважно, одинокий или с кем-то. Раньше в детстве я, конечно, с друзьями сидел там. И еще с людьми, не скажу, там, соседями, там, с девушками, с женщинами. Ну, друзья для меня, хоть женщина, хоть парень, они всегда для меня друзья. Раньше так было. Это компания большая. Но всегда мне интересно было тесно было мне в большом компании. Неудобно. Что-то все равно что-то происходило после праздника. Но самое лучшее вот одиночество. Не скажу, что одиночество. Одному тоже неплохо. Не обязательно там роскошная компания. Одному тоже иногда неплохо. Ну, видео было об этом.